нашему Господу, дорогая церковь, чтобы Бог даровал нам сегодня такую милость пребывать в Доме Господнем. аллилуйя! И также особенный день мы хотим также поздравлять сегодня крещаемых, которые исполнили заповедь Божью, которые вступили в завет с Господом. Пускай Господь вас благословит, чтобы вы уповали на Бога искренним чистым сердцем и на Его благодать. Аминь. Мы сегодня будем проповедовать Евангелие. Не просто социальное Евангелие приложение, да, где говорится, что вы будете богаты, счастливы, долго жить. да, Но мы сегодня хотим проповедовать Евангелие веры, чтобы мы могли укрепиться в вере и могли совершать свое спасение. Я хотел бы прочитать место священного Писания, это Евангелие от Иоанна. Евангелие Иоанна, 5 глава, 39 стих. Здесь написано, исследуйте Писания, ибо вы думаете через них иметь жизнь вечную, а они свидетельствуют обо мне. После того, как Иисус исцелил человека до да, купальне, да, иудеи, иудеи гнали Иисуса. Но после того, как Иисус сказал, что, когда Иисус сказал, что назвал Бога Своим Отцом, они его обвиняли, что он его сделал равным Богу, и они хотели его убить, Иисуса Христа. Иисус сказал эти слова иудеям, которые знали Писание, которые читали, но не исследовали. Но Бог через пророков, Он говорил о Мессии. И когда мы читаем этот стих, исследуйте Писание, ибо через них вы думаете иметь жизнь вечную, а они свидетельствуют обо мне, об Иисусе Христе. Сегодня Бог друзья мои, хочет обращаться и к нашим сердцам с этими же стихами. Смотрите, здесь написано так, какая разница, читать и исследовать, есть разница или нет? Человек, когда заболевает, он приходит в обычную больницу. Врач ему что? Посылает его сдать анализы. Он сдает кровь в лабораторию, там берут микроскоп и считают, электроциты сколько, Леикоциды сколько-то, идет точный посчет, идет кровопотливая работа, идет исследование. Почему, братья и сестры? Потому что дело связано и с жизнью человека. Друзья мои, я сегодня хочу говорить о жизни вечной. Это очень важная тема. Дело связано. Если у нас дело связано с жизнью вечной, так насколько мы сегодня должны исследовать Писание. Аминь. Смотрите, что такое жизнь вечная. И мы читаем, в словаре мы не всегда это находим, но в Евангелии от Иоанна, 17 глава, 3 стих мы читаем. Здесь есть определение, что такое жизнь вечная. И мы читаем. Сия же есть, сия же есть жизнь вечная, да? Да знаю тебя истинного, истинного Бога и посланного тобою Иисуса Христа. Часто, когда мы читаем эти стихи, да, часто мы, видите, жизнь вечная заключается в том, чтобы знать Бога. Аминь. Жизнь вечная заключается в том, чтобы познать нашего Господа Иисуса Христа. Аминь. И тут мы, когда читаем, да, знать Бога, а то личные отношения с Господом. Часто э, христианство, да, это не свод правил, законов и традиций. Аминь это личное отношение с Господом. Это тесное Для чего Бог нас спас? Воля больше, да, чтобы все люди спаслись и пришли к познанию истины. Аминь. Бог нас спас не для того, чтобы просто мы были спасены. Бог нас спас не для того, просто чтобы мы были прощены. Но Бог нас спас для более великих целей. Аминь. Бог нас спас для того, чтобы мы могли познать Господа Иисуса Христа. Аминь. Между Богом и человеком был грех, был барьер. Бог этот барьер убрал. Для чего? Чтобы мы имели общение с нашим Господом Иисусом Христом. Аминь. Слава нашему Господу. И часто мы думаем, да? Часто мы думаем, что когда мы уйдем на небо, то мы будем иметь жизнь вечную. Но Бог говорит через свое слово, что жизнь вечно заключается в том, чтобы мы познали нашего Господа Иисуса Христа. Это самая такая великая цель. Слава Богу, что мы для, для этого Бог и спас нас, чтобы мы имели прощение. И знаете, часто есть несколько групп людей, которые знают Бога. Вот. И одна из групп, знаете, есть одна группа, это есть были книжники, фарисеи, иудеи. Но Иисус назвал их лицемерами. Почему? Потому что они посещали храмы, они посещали синагоги, они на показ долго молились. Друзья мои, но они гнали Иисуса, они хотели убить Иисуса. Иисус назвал эту группу лицемерной. И Слово Божие, то есть Иоанн этой группе людей сказал такие слова, что сотворите достойный плод покаяния. Аминь. Есть вторая, есть вторая группа, это, которая знает Бога. Они то есть, знают Бога. Но есть, знаете, разные отношения с Богом. Есть лицемерные. Вот вторая группа людей, это отношения по расчету есть. Знаете, это когда невеста интересуется имуществом, и наследием, и деньгами и жениха. Сколько и чего. И так часто бывает, и мы, христиане, часто так бывает, да, что люди приходят к Богу и читают Библию, ищите прежде Царство Божие, и его правды, а остальное что? Все приложится вам. Они говорят, ага, у нас пока нет времени искать Царство Божие, Его воли, но нас больше интересует земное Царство. И они смотрят, что же Бог мне может приложить? И, но, и люди читают, исследуют, даже там и пишут по этому вопросу, друзья мои. Я хотел бы сказать, цель молитвы в, этих, в этой группе людей не отношение любви с Богом, а здесь просить цель, да? И они молятся, что делать, они Богу говорят, куда идти, что принести и сколько и когда. То есть устанавливают сроки. Друзья мои, Бог любит таких тоже людей. Аминь. Бог их много дает. Бог им дает много даяний. Но часто мы берем от Бога эти даяния, но мы даже не видим руки даятеля. Мы забыли за него, друзья мои. Я просто эту группу называю, что это группа риска, потому что никто не ищет Господа, а люди ищут то, что Бог дает. Это группа риска. И 1 Коринфянам 15 глава 19 стих написано, «Если мы в этой только жизни надеемся на Христа, то мы несчастнее всех человеков». Друзья мои, пусть Бог благословит, друзья мои, чтобы мы искали Господа всем сердцем, всей крепостью, всем разумением. Аминь чтобы мы возлюбили нашего Господа. Также, друзья мои, слава, слава нашему Господу. И третья группа любви, да, это есть отношение любви, когда мы любим Господа. И вы знаете, когда я часто, когда мы людям, э, рассказываем людям о Боге, да, и нам людям говорят, мы веруем в Бога все, что мы не попросим, Бог все исполняет, все дает, все, что мы не подумаем, Бог все дает. Мы так говорим часто, да? А мы спра Часто я спрашиваю, а вы молитесь Богу? А вы, Иван, я читаете? Нет, не читаю. Друзья мои, есть, знаете, есть такое, что... это называется, Бог дает этим людям по милости. Аминь. Но есть другие молитвы, когда мы приходим к Богу и говорим, Господь, я люблю тебя, Господь, я скучаю по тебе, Господь, я нуждаюсь в тебе, Господь, я благодарен тебе, Боже, за спасение, которое Ты дал. Когда мы молимся, Боже, я благодарю Тебя за все Твои благословения, которые Ты даешь, но, Боже, на общение для меня дороже с Тобою. Господь, я здесь неправильно поступил по отношению к ближнему, Боже, прости меня, Боже, помоги мне восстановить отношения, примириться с ним. Божий, я хочу исполнить волю Твою. Я хожу служить в церкви, на домашней группе, Господь, где Ты хочешь меня видеть? Что я могу сделать? Знаете, друзья мои, это отношение любви, когда мы приходим к Богу с любовью. Слава нашему Господу, друзья мои. Бог, скорее, чудный Бог. Аминь. Дорогая церковь, братья и сестры, какие отношения сегодня у нас? На каком уровне отношений находимся мы? Как мы молимся, любим мы Господа всем сердцем, всем разумением. Как важно сегодня, братья и сестры, любить Господа всем сердцем. Аминь. Всем разумением, всей крепостью и ближнего своего, как самого себя. Когда мы любим Бога по вертикали, то любовь распространяется по горизонтали. Аминь. Нельзя Бога любить по вертикали и не любить по горизонтали. Аминь. Слава нашему Господу. Скорее вертикаль, горизонталь, гармония должна у нас быть. Аллилуйя. Скорее отношение любви. Слава нашему Господу. Как важно, друзья мои, дорогая церковь, искать Господа, да? Я часто у нас есть такой пример. Вы замечали, куда невеста и жених? Они друг друга любят. Они пребывают вместе, они друг на друга смотрят. И если маленький перерыв, им кажется вечность, долго друг друга не видели, они сидят друг на друга, смотрят, им приятно даже ничего не говорить. Им приятно. Но приходит, но им это мало, а то недостаточно, друзья мои. Приходит время, когда жених приводит невесту домой, как написано в Библии, что оставит человек мать и отца, и прилепится к жене своей, и что? Будут двое, одна плоть. И они познают друг друга. И в результате что? Скорее, плод. В результате будет плод. Но как нам эту же истину применить в нашей жизни? Вы знаете, мы по-разному ищем Господа. Невеста или жених ищет невесту, да? Но когда мы ищем, любим Бога, церковь, мы не невеста, а Иисус жених. И когда мы ищем Господа, мы по-разному ищем Бога. Куда мы читаем Слово Божье, мы тоже ищем Господа. Когда мы молимся, когда мы постимся, мы тоже этим ищем Господа. Аминь. Но есть один из поисков Господа, когда мы пребываем в присутствии Божье, когда мы смотрим на Иисуса. Каким образом мы можем смотреть на Иисуса? Постоянную концентрация на Него. Друзья мои, где живет Бог? Скажу. Бог живет во мне. Когда я Иисуса принял в свое, в свое сердце, да? Иисус живет во мне. И я часто хожу, и мой внутренний взор на Иисуса, я концентрирую внимание вот здесь, и я прислушиваюсь к движению Божьему, к чувствованиям Божьим. Я часто слушаю, сижу в кресле, еду в автомобиле, сижу дома, и у меня концентрация здесь. Что же тогда происходит? Потому что наш внешний человек, он отвлекается на разные обстоятельства, да? Но когда я концентрирую внутри внимание, Приходит мир Божий, сует, то есть ума, она уходит, она вошла в один луч и смотрит внутрь. Аминь. Что это значит? Мир Божий все больше и больше утверждается в моем сердце. Что это значит? Это подготовлена почва для плода. Потому что написано, плод духа в мире сеется. Приходит плод духа, радость, мир. Любовь, скажи, это Божье качество. Аминь. И я хочу сказать, что радость, любовь, мир, плод духа от наших усилий, он, он, он не зависит. Мы не можем принести плод без Господа. Если ветвь не прибудет на лозе, она не может принести плода. Аминь. Друзья мои, когда мы имеем общение с нашим Господом Иисусом Христом? Аминь. Когда Бог построил себе храм? Написано, не знаете ли вы, что вы храм Духа Святого и что? Что мы храм Божий, и Дух Святой живет в вас. Для чего Бог создал этот храм? Бог создал этот храм для того, чтобы жить в нем. Аминь. Но не только Бог живет в этом храме, в этом храме живет и Дух человека. Аминь. И они между собой что? Общаются. Аминь. Написано в Библии, а соединяясь с Господом, будет что? Один Дух с Господом будет плод, будет Божье качество, друзья мои. И если мы этими Божьими качествами, куда мы наполним Божьим качеством, этими плодами, мы будем служить Господу. Аминь. Это служение будет что? Угодно Господу нашему Иисусу Христу. Аллилуйя тебе, Иисус. Друзья мои, тогда мы что? Принесем плод. Аллилуйя. И Дух Святой, друзья мои, взращивает этот плод. Аминь. Он проявляется радость, любовь, невзирая, что вокруг будет трудности, может, ты в болезни, да, может, ты в скорби, может, ты проходишь различные испытания, но если ты будешь слушать внутрь, сконцентрируешься, там, где Дух Божий встречается с Духом человека, в твою жизнь придет, независимо от обстоятельств, придет радость, любовь и мир. Аллилуйя! Друзья мои, в моей жизни было такое испытание, что я постился. Я один день попостился, а потом на другой день побуждение второй пост. Это давно было. Я постился второй день. Побуждение на третий день. И куда я пошел на третий день поста, мне пристился сон. Ко мне пришел дьявол, прикоснулся к моей ноге, и у меня потекла кровь. Я смотрю, вся нога у крови. И я проснулся от этого сна и сказал себе, Боже, если ты допустил, Иову, что, Бог, что дьявол прикоснулся, но ты, доп... значит, ты допустил и ко мне. Но Господь, укрепи меня и утверди, чтобы я мог я то пройти. Я раньше по-другому молился. Когда я видел сон, так я молился, чтобы Бог меня избавил. На самом деле, Бог меня постоянно предупреждал, через что я должен пройти, чтобы я мог подготовиться. Аминь. И пошел я на работу, что-то меня насилие, я почувствовал, что-то горячее потекло по моей ноге. Я посмотрел, у меня вся нога у крови. Я пошел в больницу, я Духом Святым был поведен в больницу. Можно сказать смешно. Аминь. Смотрите, друзья, я пришел в больницу, врач осмотрел меня, и у меня в прямой кишке лопнул тромб. И он сказал, слушай, тебе надо срочно делать операцию. Лопнул тромб, и еще другой должен лопнуть. И когда он это сказал, меня восстал Дух, возмутился. А я говорю, а где же терапия? И вы знаете, Дух Святой не позволил, чтобы я соглашался на операцию. Но врач меня уложил на больничный. И когда я дома пришел, я никому не говорил, больше всего я боялся и переживал. Знаете что, иду так. Сначала я засуетился в моих местах. Стол хирургический, это все такое. И больше всего я боялся, чтобы не узнали братья традиционной церкви, потому что они это принимают как великий урок, друзья мои. Но я думаю, а я же верю -то в чудеса, что Бог исцеляет. Друзья мои, я пришел домой, никому не говорю. Сел я в кресло и сконцентрировал внимание на Иисусе Христе. И знаете, только что была суета. Различные мысли. Но раз вместе сконцентрировались, они стали под влияние Духа. Аминь. дух начал влиять на внешнего человека. И что произошло? У меня опять же углубился мир Божий в моем сердце. И вы знаете, друзья мои, я начал размышлять себе что я заметил, пришло трезвость ума приходит. Куда у тебя мир Божий, трезвость ума приходит в твою жизнь. Я начал думать, подожди. Э, написано, что мы храм Божий, и Дух Святой живет во мне. Чей это храм? Мой? Божий. Хоть я и живу в этом храме, но он является не моим. Мы часто приватизировали эти тела, эти храмы себе, и насколько держимся, как будто это частная собственность. Аминь. Но смотрите, я себе размышлял дальше, подожди. Так, дело в том, что я есть Дух, и я не свой, потому что Бог искупил меня, аллилуйя. И я живем ли мы или умираем, мы для Бога живем, аминь. И Бог нас искупил советную жизнь, для того, чтобы мы жили для Него. И если я не сам не свой, и храм не мой, так почему я должен за этот храм переживать, как эгоист, аминь. Первое, что я сделал, я покаялся перед Богом, что я за этот храм я себе так себе сказал, Боже, раз это твой храм, а ты являешься в нем хозяин, то ты лучше знаешь, как его исцелить, как его восстановить, как его обмыть. Аминь. И тогда я что? Я отдал этот храм в руки Божьи. И вы знаете, друзья мои, через три дня мне нужно идти на проверку. Пришел я на проверку, врач осмотрел меня и говорит, Виктор, а подожди, а ты что-то делал? Или ты лечился где-то? А что такое? Виктор, ты знаешь, что я ничего не пойму, но никаких признаков ничего нету. Я думаю, Боже слава, я говорю, я молился. А он говорит, ну то молись за меня, врач. Слава тебе, Господь. Друзья мои, слава Богу. Я хочу сказать, друзья мои, Слово Божье что говорит? Иисус сказал такие слова. Познайте истину, и истина сделает вас что? Свободной. Самая великая свобода в жизнь человека приходит через познание истины. Аминь. Это самая великая свобода, друзья мои. Одна из причин, почему люди часто теряют да, исцеление, да, освобождение свое, да, они часто теряют. Почему? Потому что люди не оставляют грех. Одна из причин написана у Евангелия 5 глава 14 стих. Почему люди часто теряют? Бог исцелил его через время, раз и потерял. Вот читаем Иоанн, от Иоанна, 5 глава, 14 стих. Здесь написано так. Потом, потом Иисус встретил его, человека, который в купальне исцелил его, да, в храме, и сказал ему, вот ты весь здоровел, не греши больше, чтобы не случилось с тобою чего хуже. Часто, когда Бог нас исцеляет или освобождает, то мы не, не, дальше не идем за Иисусом Христом. Мы не познаем истину. И мы как получаем, так и теряем. Как приходит Божье благословение, исцеление, освобождение. Так же оно и уходит. Потому что мы не познали истину, друзья мои, а что как мы должны познавать истину? Знаете, когда я уверовал, мне брат подарил Библию. И знаете, что он написал мне на странице? Если ты эту книгу будешь читать, если эту книгу Библию будешь читать каждый день, то эта книга будет тебя держать далеко от греха. Если ты не будешь читать эту книгу каждый день, то грех тебя будет держать далеко от этой книги. Друзья мои, читайте Писание, Аминь, потому что когда мы познаем истину, познаем Иисуса, имеем общение с Иисусом, скажем, у нас обновляется ум, Аллилуйя Тебя. Познайте истину, Аминь. Это нужно иметь общение, читать, да? Я хочу сказать, друзья мои, когда мы познаем истину, да, когда мы имеем общение с нашим Господом, Аминь, когда мы читаем это слово, да, тогда что? Мы дорожим свободу, которую мы получили. Аллилуйя. Мы дорожим свободу. Написано, если Сын освободит, то вы истинно что свободны будете. Когда мы познаем истину, мы получаем настоящую свободу. Когда мы получаем истину, мы учимся, как стоять в свободе. Аминь. Как сохранять в свободе, как ходить в свободе. Аминь. Как противостоять? Аллилуйя. Мы учимся, если мы не познаем истину, если у нас нет личных отношений, друзья мои, нас, нам ничего не остается, как уповать на человека, что кто-то должен прийти, возложить на нас руки, аминь. Кто-то должен прийти, помолиться за нас, кто-то должен жертвовать нам. Друзья мои, это не только из-за того, что, что, что мы не познали истину. Один, один пастор свидетельствовал мне, я уже так устал, что такое? Множество людей приходит, из разных церквей приходят люди, чтобы я за них помолился. И одна сестра говорит, пастор говорит, вот за мной уже молилось шесть пастырей, тебе седьмой будете. И никаких результатов. Но пастор говорит, сестра дорогая, говорит, если ты находишься в непрощении, если ты находишься в обиде, говорит, если у тебя нету личных отношений с Господом, я возложу на тебя руки и сверху ноги, и ничего говорит, не поможет. До тех пор, пока ты не восстановишь свои отношения с Господом, Аминь. Одна сестра поменяла семь церквей. Семь церквей она поменяла. В одной церкви покаялась, она начала грешить. Ну, неудобно же в той церкви каяться, Аминь. Она ушла в другую. Она поменяла всех церквей. И знаете, я еще не знал Бога, пришел к ней делать сантехнику, а я тоже искал Бога, но я никому не признавался. Она мне накрыла стол и говорит ко мне, налила стакан водки и говорит, Дикто, тебе надо спасаться, тебе надо в церковь идти. А я говорю, как спасаться? Я еще не понимал. Друзья мои, но в дальнейшем Бог эта сестра восстановила свои отношения с Богом. Она была свободна не из-за того, что за ней молились, не из-за того, что кто-то жертвовал ее, не из-за того, из того, что она восстановила свои отношения с Господом. Аллилуйя! Слава тебе, друзья мои! Важно, скажи, познать истину. Аминь! Эх. Люди, которые познают истину, друзья мои, которые имеют лишние отношения с Господом, да? они не остаются такие, как были. Аллилуйя. Скажи, они что? Меняются. Придет, приходит новая жизнь человека. Вот посмотрите, Закхей пообщался с Иисусом. И знаете, что он сказал? Он не плакал там, не сокрушался там, знаете, куда человек кается, да? Но он сказал, он, Закхей, это начальник налоговой инспекции, да? Он много людей обманул с деньгами, да? Но он сказал, кому должен, в четверо воздам. И он, знаете, друзья, он отдал эти деньги, да? Он восстановил свои отношения с ближним. Аминь. И вы знаете что? Это, это пример для нас, друзья мои. Он сотворил достойный плод покаяния. Иисус назвал, что есть, ты есть сын Авраама. Аллилуйя. Иисус назвал его, ты есть сын Авраама. Аллилуйя тебе, Господь. Слава тебе, нашему Господу. Аллилуйя. Человек, который имеет отношение с Иисусом, да, друзья мои, он не оставляется пассивным. Аминь. Он не, остается, он не остается ленивым, он не остается эгоистом. Аллилуйя. Человек меняется полностью. Иисус есть пример скорее, для нас. После того, как Иисус пообщался, Иисуса у Бога всегда с нами есть скорее, деятельные отношения. Аминь. Когда Иисус пришел, пообщался с Отцом, да, он пришел к людям, да, и что он сказал? Я, я не пришел, чтобы мне служили, да, но я пришел, чтобы послужить многим. И когда мы, друзья мои, мы не познали Бога, то мы ищем, чтобы служили нас, потому что рубашка моя ближе к телу, аминь. Но когда мы познаем Иисуса Христа, мы начинаем искать, кому бы послужить. Аллилуйя тебе! Скорее, слава нашему Господу! Это признак того, что мы познали Господа. Друзья мои, как важно сегодня, чтобы нас, каждого из нас, чтобы были свои личные что, отношения с Господом, чтобы мы восстановили свои отношения. И здесь Иоанн 3 глава мы читаем. «Сия же есть жизнь вечная, да знаю тебя, единого, истинного Бога и посланного тобою Иисуса Христа». Аллилуйя! слава нашему, чтобы мы знали этого Бога. И у нас есть свидетельство, и свидетельство сие состоит в том, что Бог даровал нам Сына. Аллилуйя тебе! Аллилуйя! Имеющий Сына имеет жизнь. Не имеющий Сына Божия не имеет жизни. Аллилуйя! Пускай Бог благословит нашу церковь, чтобы, Бог, чтобы мы постоянно уповали на Него и постоянно познавали Господа и имели личные отношения. Аминь! Давайте помолимся, дорогая церковь.